Басня 4 из басни Эзопа. Эта звукозапись сделана для сайта LibriVox. Все звукозаписи LibriVox являются общественным достоянием. Для более подробной информации или регистрации в качестве волонтера, пожалуйста, посетите LibriVox.org. Звукозапись сделана Ильей. Басни Эзопа. Перевод Льва Николаевича Толстого. Басня «Ворон и лисица». Ворон добыл мясо кусок и сел на дерево. Захотелось лисице мяса. Она подошла и говорит: «Эх, ворон, как посмотрю на тебя! По твоему росту да красоте только бы тебе царем быть!» «И верно, был бы царем, если бы у тебя голос был!» Ворон разинул рот и заорал, что было мочи. Мясо упало. Лисица подхватила и говорит: «Ах, ворон, коли бы еще у тебя и ум был, быть бы тебе царем». Конец басни «Ворон и лисица».